Значит, первое мое звернение я написала особисто власноруч 1 июня 2021 года. Да, вы меня слышите, да? Да. Оно спустилось к вам, пан Скажите, у меня первое к вам запитание, событие к вам. Скажите, почему это звернение вы зарегистрировали только 5.07 через один месяц и пять дней? Ответьте мне на этот вопрос. Нет, напишите пришли было я вам официально хочу, но А, зверьте Отлично. отлично, хорошо. Не можете ответить на этот вопрос. А да. я могу. А я да могу. Можете, давайте официально. Нет, а я могу вам даже без официальных звезд. Мне это уже не потребно, официально до вас звертаться. Я уже у вас у всех по полочкам разложила. Значит, это звернение вы себе просто положили в сторонку и ничего с ним не делали. Хотя вас Министерство Офис Президента забовязал особисто вас разобраться. Согласно вид на адвокатский запад, на Офис Президента и на Министерство Освиты, вы были забовязаны разобраться и вас вызначена ответственная особа. Не перебивайте меня. Я не буду вам никакие больше звернения писать. Значит, когда я поняла, что ничего никуда не рухается, я записалась к вам на собственный прием 13 июля вот здесь сюда. Вы здесь вдвоем с Коваль меня встречали, я вам показывала всю эту петрушку, все, я плакала, я пока... извините, пожалуйста, что я показывала вам свое материнское сердце, мне нельзя было этого делать. Так вот, вы мне сказали, что там на мне сказали, подождите, все в отпусках, ждите, то есть крыльники в отпусках. Я лечу ребенка, я на самом деле лечу ребенка на третьей станции фонтана, через день, в Белгород, с Белгорода, на машине. Ребенок не разговаривает, не ест, тупо смотрит в потолок. У вас двое детей, двое мальчишек. Тогда, когда э, психологи не справились, не справились, нажали. Три психолога с, ними, с ней работали. Да, они все мне в голос говорили, вам помогут врачи. Я думаю, как? Как врачи? У нас начались панические атаки. Я, да, обратилась к врачу. Да, мы легли в эту больницу, черт. Я благодарна этим врачам. И низкий им поклон. Они вывели моего ребенка. Седьмая реабилитация на сегодняшний день. Седьмая. И поставлен диагноз за полгода до начала войны который приравнивается к участнику военных действий по но. Это бонусы мы получили в хваленном лицее ⁇ Приоритет ⁇ под вашим покрывательством. Я докажу это сейчас вам лично. Значит, следующий момент. Когда я написала свое звернение, пану Велкову есть такой депутат на побегушках. Кстати, он национальности болгарской я болгарка я не стесняюсь этого я села Кулевча, и этот вот пан села Кулевча, он очень хотел меня услужить и он занес к вам в обл администрацию в обл администрацию с Вену, к вам Ирина Коваль а занес он его на следующий день после нашего особистого приема Ирина Коваль прочитала уважно уважно я была на работе с детьми плешу Пою песни, вдруг, у меня есть запись этого разговора. Это будет тоже придано при публичности. Ирина Коваль, она, значит, очень строго со мной разговаривала. Она сказала, вы как, по какому праву обратились. Мы вчера вам с Ланчиком сказали ждать. Да, я вас цитирую. Я вас цитирую. Это все есть. Я сейчас как уж на сковороде должна разбираться с вашей проблемой и что-то вам отвечать. У меня к вам личные запитания. Вот вы мне ответили. Я прошу, ваш, ваш, суть за... Не Всего... перебивайте меня, Оно... их много. Я просто вам их складирую. Не перебивайте. Вы сказали, уделяйте мне время. Скажите, пожалуйста, Ирина Коваль, вы вам были... Вам никто зараз не будет давать. А, вы были, вот, Александр Лунчак, вы были. Скажите, пожалуйста, ваша відповідь, Белкова. За результатами работы комиссии установлено. Какой? Какой? Встановлено, что факты выкладены, узвернены, не подтвердилось. Какая комиссия Мы у вас? Прописано в створении комиссии. Какой? Кто сделал это? В створении комиссии для проведения внутреннего службового исследования. Какой? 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 Там прописано... Там наказу, так вы были... Вы были... Вы были... Вы, Какой? вы передали свои были... Засновник. Засновник. Кому? Кому? Ну, вы были... Вы были... Вы были... Вы были... Кому? были... Вы не Вы были... Вы были... Вы были... Вы были... Вы не а, Вы Вы Отрымала консультативную допомогу психолога. Да, мы сейчас не знаем. Если... Вы понимаете, да, что? У вас не влаштовывают. Нет, подожди, меня все влаштовывают. Я все если вас не влаштовываю. Я не перебоюсь. Я звонюсь до суда. Мы, мы все суды выиграли. Теперь смотрите, вы обещаете мне, вы первый раз обещали келев... э, суспирному вашему ручному телевидению, я их приглашала сюда, но они не пришли, а вы их отправили. Кто может, вы, Коваль, да, 2 числа с внутренним документом вашим, которых вы не зарегистрировали. Не зарегистрировали. Далее журналиста. Журналист пришел в кабинет кого-то, Ирина Коваль, к Шаркевичу в кабинет. Вручили ему это письмо ваше, внутренний ваш документ. И Шаркевич махал этим документом. Правильно? Вы тут второй раз обещаете. Почему вы не выполнили свое обещание? Что вы что там делаете, что вы что делаете? Вы приезжаете, а вы не собирались приезжать. Извините, я вам это показываю. Не собирались приезжать, потому что в первой позывной заявы Табунова Александра Сергеевна четко ваш внутренний документ, который вы не зарегистрировали, вы долучили его. То есть вы собрались защищать ступников. Довожу до вашего ведома, что ситуация, которая была 21 мая 21 -го года, это была 124-я статья. Гласила она так. Наведение несовершеннолетнего лица не оказание медицинской помощи с последствиями». В то время я занимала определенный пост. В то время я занимала определенный пост. И я понимала... Нет, я не хочу сидеть. Не хочу, мне так зручнейше. Я понимала, что я могу вот так пойти по уголовному или по административному. Мой ребенок, когда я хотела вот так пойти, по правой стороне, по уголовному, просто их всех посадить, то мой ребенок еще не разговаривающий, написала мне слово два, не надо, у них есть дети. И я говорю, хорошо. Пострадала не одна она, пострадала еще много человек, которые, которые рассказали всю правду, всю правду рассказали. Над ними Татьяна Леонидовна Браткевич судилище устроила, судилище. Так вот, пан Ланчак, может быть, может быть, без вашего ведома, когда я обратилась второй раз к Оксане Филиппишиной, Оксана Филиппишина, да? Вы почему-то, Оксана Филиппишина к вам обратилась, вы почему-то до не дали ни мне, ни ей ответ. И не зарегистрировали, и это ушло в небытие. Второе мое звено, не Саня перебивайте Филиппиши. меня. Я, Все. я просто вам докладываю. Просто Второе мое Второе. Вам знаком этот документ? Звучает. Да. Когда вы его зарегистрировали? Скажите. Никогда. Поэтому Потому что. Но скажите, когда, каким числом? Я даю вам этот. Скажите, пожалуйста. До офису президента офиса. он спустился в парку. Вы его зарегистрировали здесь? Скажите, когда, каким числом? Я знаю, в принципе. Филипишный зарегистрировано 25-го года 21-го года. Да, почему вы не виталили Филиппишина, ничего? А чем? Вот а что? Вот смотри Витали 16-го сентября 21-го года. Да, а что? А что? В ОПАН у меня вводит, да? У Министерства осветы это же 10-го сентября. Подождите, что? Когда? когда зарегистрировали? Вот это вот, Министерство осветы, вот это. Три, три шапки, когда зарегистрировали? Можно узнать? Поведаю вид. Ну сюда, покажи, Даш. 23 спешу. Зарегистрировано у вас, Включаю. да? Зарегистрировано. Так. И вы мне даете такую бумагу, что разбирается морозлеевка, комиссия. Вот я даже вам ее нагадаю вам, нагадаю. Повторно разобраться. Только я не понимаю, почему повторно. Первично-то ничего не, не, не было первичного, ничего не было. Но вы мне говорите повторно, пусть будет повторно. Посылаете меня вообще непонятно куда, к черту на куличик, к рыбникам, которые издевались надо мной все время. Полицию на меня вызывали, адвокации Запады не, не регистрировали, да? уборщицы у них там в этих комиссиях, бухгалтера. Ну вы меня туда посылали, понимаете, туда. Ну ладно, я это тоже пережила. Так вот, один момент комиссия-то эта ваша работала до 28 февраля какого там года? 22 Поднимаем вторую позывную заявку. Ваш внутренний документ, документ долучен уже каким числом? Сразу после новогодних праздников. А как же? Вы тут разбираетесь, а тут вы уже получаете свой внутренний документ. Как это? Объясните. Тупой мам, объясните. Вы можете мне объяснить? Я не помню документы, которые зарегистрированы, когда давали ответ. Давайте, Вы мы, это можете... да. мы, это меняться, мы, мы это все покажем. Да. Так, хорошо, следующее. В 22-м году. Зверни, канцелярия, полностью все. Отлично, крови, отлично. После видео бомба Сковище будет везде зверни. Я вам обещаю. Значит, Смотрите. Был такой прогресс. Есть укрытия, какие... А, укрытия. Да. Пусть будет временное укрытие. Да. Я, жива... да. я, приглашаю вас туда вместе с Ириной Коваль, я лично с вами, и вот с Та... Таисой Михайловной. Мы с вами, с... хотя бы, знаете, я вчера, я вчера, там была 20 минут, и, и, я вышла оттуда в пол первого, я до семи вечера я не могла разговаривать. Мы не будет выездный прием в месте Белодесовской. Меня запросили. Доброе. Доброе. А, вы даже можете повторить. Значит, был такой прекрасный Максим Марченко. Я с ним разговаривала. Прекрасный Максим Марченко. Мы просто не дали работать. Значит, я написала Максиму Марченко с гордень. Вы его регистрируете. Потом Не Ну, вам, потом переадресация. Вас забовязала. Демонстрирую вам. Может, у вас там с памяти что-то не важно. Вы, Витповидальный, вы, Витповидальный, вот вы, Витповидальный, в третий раз. Вы почему-то опять свои повноважения даете вот двум ищейкам. Домчинская, Селезнева. Знаете, что они мне написали? Вот эти две ищейки, ответ. А написали они мне так. Крем-ТОГО, вот за результатами расследования, ну везде следственные экспертные группы работают. Вчитель, вжив заходы, да не да, до да, да помоги ученицы. Та, выклыкав, ой, швидку допомогу. Да помогу. Только у меня вопрос, какую, какие, где, когда это все было. А, следующее. Это по вашей работе. Я дважды, трижды вам показываю, что вы внутренние документы четко для правоохранительных органов вы передаете третьим сторонним послугам. Спильно с РДА. Но вы, спив, працюете спильно с РДА не только по передаче своих внутренних документов, а еще, это не все, это не все. Значит, когда уже там край в этом РДА... Под небу то моего там какого-то родственника дальнего, он сам так не признавался. Я в 101 раз пишу ему обращение, разобраться, он меня игнорует, там такие всякие концерты устраиваются, просто цирк на колесах. Я ему пишу, значит, прихожу к нему на особостьы прием. Это раз тоже стосуется, потому что вот ваши внутренние документы. А, значит, я прихожу к нему на прием и говорю: значит, смотрите, вы или вы поведаете мне согласно каждому пункту, или я пойду в суд. Он говорит: ваше право скороставаться. Я воспользовался своим правом, я пошла в суд. Так вот, административный суд они мне проиграли. Ну как, но они не задоволнили это, не его. И тут вдруг, когда администрация идет в апелляцию, а я получаю документы. Я уже заканчиваю. Я обнаруживаю, что Ирина Коваль вы по скоту передавали. Один. А, это я отдельно. Это отдельно. Вам особый. Заложите так? Нет, вы можете скринить. Пожалуйста. Часто. Смотрите. Три ваших внутренних документа. В апелляции. А что вы там делали вместе с ОРДА? Спирт Спитпурцевал ваши три внутренних документа. В апелляции РДА, который вы мне проиграли с Отдельный документ очень меня интересует. Вот этот. Вам очень он тоже знаком. Можете ознакомиться поближе? Да я знаю. знаю. А что он тут делает? Да. В апелляции. Запытайте, кто подал до суда. Ну а вы спросите, может у вас кто-то их украл? Эти ваши внутренние документы. Украли, наверное, с вашего стола. Ну, что? Кто? Менчака. Конечно, Министерство Света им отдало, да? А вот эти, областная администрация, вот это, вот Марченко, тоже Министерство да, Света нет, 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 нет. Конечно, вы все одна структура, я же понимаю. Так, слушайте дальше, я уже ухожу. Так вот эта бумага, напоминаю вам, вот это, да? Вот когда мой ребенок вышел на какую-то вот минимальную Финишную. Вот я у меня зародилась надежда, что она вернется в коллектив, в школу, в прекрасную школу номер пять. Вдруг в этой прекрасной школе номер пять она год учится, прекрасный коллектив. Я кланяюсь низко в ноги всем детям, которые приняли моего ребенка, которые были рядом со мной. Я искренне благодарю